почтение. С вами канал Леди Ди. Я приехала к своему брату на день рождения и думаю, что завтра мы сможем поехать порыбачить на речку или на пруд. Я вам покажу затем, как мы будем ловить рыбу. Дорога была далекая, примерно 300 километров пришлось проехать. Поэтому я не стала это снимать вам. Ох, я не знаю, повезло кому лучше повезло. Сейчас к отцу заедем. Ну попробуй на нет. Да. А так? Так, сейчас я вот это. Давай вот этим буром попробуй. Нет, ты свой бери. Да мы ножи. Поставили? Поменяли. Да, а это мой. Он будет бурик или не будет? Это его сейчас утоплю здесь надо. Нет, ты не бросай его. Утоплю, блядь, скажи. Давай. Иду. Сразу прям надо. Так, а что я? А вообще, Так, что? подождите, я же говорила вам, надо лопату туда. Да. Все, нет ничего. Прятался. Опускай до самого дна. Во, все, вот так. Не вижу. Стой. Опустил. Крутить вот так, да? Да. Вот ямки Вот в нарыть. этих ямках он может там и лежать, кстати. И, кстати, он, наверное, там и Что-то лежит. его Да. не видать. Даже хвоста не видать, скажем так. Ну, да. Ну вот, посмотрите, вот, видишь, прикрытый землей. Видите, землей прикрытый. Ну, Он давайте, может-то- если есть такое предложение, ковырнем. Да нет, если только, может, от мормышек попадать, иначе даже не месяца. То есть у вас что, так мало рыбы, что ли? Или ее Хуй уже знает. смогли вы переловить? Да там поймали-то мы чуть-чуть, блин. Это кажется. Я и говорю. Ты может? Ну его весь-то все равно. Еще немножко. Не, еще. Еще чуть-чуть. Теперь
Все, ямки есть, значит он там. Ямки тут кругом ямки. Глянь какие. Но он, видишь, он на самом деле как поросенок лазил везде, искал вот эту жрачку. И поэтому он, вот это ваше дно, все оно в этих ямках. Да, вот смотри. Но его самого не видать. А он может просто-напросто Ну-ка, вот сюда, вот сюда. Возьмите. Кого? Там воды, по-моему, нету. Она вот здесь вот вода. Нет, там воды нет. Он вот тут. Так, мы здесь смотрели? Нет. Давай вот здесь. Вон они, видишь? Вот. Вспоминается яролаж. Тут рыбы нет. И тут рыбы нет. Говорит директор стадиона. Тут у нас директор своего пруда. Может то же самое сказать. Везде наделали лунок. Непонятно где прячется. Как результаты? Никаких. Что, туда пойдем? Туда. Нет, я имею в виду, Руки ты по греху. объезжать ты неохота. А то можно вот тут вот к яме туда, или там есть дорога? Иди. Какой ямки хочешь? Ну, где мы всегда рыбачили-то? Сейчас мы там найдем. Не? Или объехать по деревне? Давайте, как вы знаете, может, дорогу. Давай Да, здесь стоило. прям мимо. Стоило туда. Ай, Стоило, да? ну айда, поехали. В 500 метрах пруда видели всего одну рыбку. И то она только И то бешеная, хвостом бешеная махала. какая-то. И все. И то бешеная какая-то ушла. Но она уже напугалась. Ты ее шугнул. Да. Она, может, там, конечно, не одна была. Да, можно. По краю шугнулась, а к нам сюда попала. Более-менее. Нет, достался его. Так, сосед, что у тебя день рождения хреновые? Нет, Рыбу не подожди. видать, ты понимаешь? Сначала еще. Потому что ты вино не ставишь, блядь. Вот. Ты вот взял бы вина, там на центре оставил, скажи, выпейте за мое здоровье. И рыба пошла бы. Так выдохнула. Хотелось на камеру хоть рыбу показать. Где ж ее возьмешь? Нет, ладно, я вот лунку опущу. Нарыбачились? Ежели камеры не было, так и бы сидели здесь. А тут мы уже сейчас второе место будем менять.
Где там наша леди Ди? Ага, ладно, спасибо. Спасибо. На рыбалке мы, на рыбалке. Мучаемся на рыбалке мы. Ага, давай. Нет, туда, в багаж. О, Багаж. чё, мой золотой вещь такой захриплый, чуть-чуть заболел. Да надо было, я что-то не подумал про этот пруд. Ну там все равно с той стороны же вы не доехали. Доехали. Доехали Да. напрямик? Мы уже А там напрямик давно были. даже легче, да? Да. Там раньше пешкодралкой же ходили. Но это сейчас дорога не пробитая. Замиральный, это не на первый пруд, а на второй, туда, к погрому. Там вот где лес. Где Где сосна. отдыхают Где всегда. сосна. А, это не тот пруд. Да. А тот... Сегодня мы приехали на пруд и пытаемся поймать какую-нибудь рыбку. Вообще это незнакомый для нас водоем, поэтому я, конечно, не знаю, что нам удастся сегодня поймать. Спасибо за внимание. Пойдем. Рак на дне есть. Прям четко. Усами дергает. Красота. А я смотрю, глаза светятся от инфракрасного датчика. Подплыл, подплыл, подплыл. Играй, играй, играй. Четко играет. Отплыл, сейчас с другой стороны возьмет. Ага, подплывает, подплывает. Вы, мужики, гляньте тут. Тише, тише, тише. Смотрите, как интересно. Первая рыбка, моя мечта. Вот она, Что-то моя маловатая рыбонька. мечта. Прекрасная рыбонька. О, покемончик мой попался. Опа. Подергала немножко.
хорошенький. Какого? Да никак. А, 2 штучки. Ничего, вроде такие. Я понял, что рыбалка это не моя. Я лучше поснимаю вас. Холодно. Ноги у Замерз? меня промокли. Ну, Да ноги просто промокли. надо было мне носки перед войной приготовить. Да, Ты бы заменила все. он что-то достает. Что там у вас? Окунь? Нет? Сорожка. Сорожка. Да, вон я их 3 штуки поймал. Нет, это на этот. Одного на барыш поймал. Ну, большой. Да, больше 3 метров. Я опускал, когда камера. Вытащи, блин, селезка перепутается. На одном рядку сидите. Что у вас тут? Я уже запутал. Ух ты, какая хорошая. Хорошая, да. С ладошку. Ты ее в лунку опускаешь? О, все, нормально. Запустил. Красота. Сосны. Да дальше тоже сосны. Да, да. Ваши комментарии по поводу нашей сегодняшней рыбалки. Херня рыбалка. Рыба нас С утра начинается. обманула рыбу. When did you die?